Зараз зима, а у цій порі, як правило, буває ожеледиця. Не завжди вона проходить без наслідків. На жаль, останнім часом почастішали випадки травм. Що робити людині, яка травмувалася? Як себе вести до приїзду лікарів? Впереді зима, і зимою, як правило, у нас бувають гололіди, нечищені дороги, дорожки. тому люди отримують всі можливі травми. В першу чергу це травми нижніх конічностей, голеностопный сустав, голень, коленный сустав, и во вторую очередь это обычно переломы костей предплечья, переломы костей кисти, плеча. Особенно это, старое, особенно это касается людей с повышенным риском. Это люди пожилого возраста, преклонного возраста, ну и люди те, которые увлекаются спиртным. Прежде всего Хочется вам подсказать, что нужно делать в первую очередь, когда вы получаете ту или иную травму. Понятное дело, что все пациенты практически без высшего медицинского или среднемедицинского образования, поэтому знать они не могут, что нужно делать в первую очередь. Прежде всего, если это случилось с вами на дороге, в незнакомом месте, где нет э, людей, где некому оказать первую помощь, вы можете оказывать или взаимопомощь, если с вами идет спутник, или самопомощь, если вы находитесь одни. Лучше всего, если есть рядом снег, лед, приложить холод. Но холод прикладывается не на длительное время, там на час, на полтора. Обычно это делается на 15 минут, вот в течение одного часа. Дальше, если есть подручные средства в виде бинта, эластического бинта или мягкого бинта, часть ткани, если рядом имеется какая-нибудь доска, приспособление другое. Конечно, на поврежденный сегмент нужно приложить это подручное средство, вызвать помощь, то ли по телефону, то ли позвать, вот, и ожидайте скорой медицинской помощи, которая вас заберет и окажет вам первую медицинскую помощь. Остальное путем этапирования в больницу вам окажет уже более квалифицированную врачебную помощь. Вот, и я думаю, что это будет надежно. Вот. Что касается людей, которые обладают э, способностью э, выпить э, лишнюю рюмку. Понятное дело, что иногда люди приходят к нам на своих ногах с переломами. Это отягощающий фактор, потому что иногда перелом повреждает острыми краями своих отломков э, сосуды, иногда и нервы. И иногда приходится очень долго и длительно лечить таких больных с применением оперативного вмешательства, ну и других методов лечения. Поэтому просьба, будьте осторожны при ходьбе, когда вы были в гостях, когда вы имеете те или иные склонности к выпивке. Ходіть там, де посипані тротуари пісочком, ходіть дуже акуратно і осторожно. Основні напрямки сучасної травматології передбачають вивчення патологічних змін в тканинах і органах після травм, вдосконалення способів консервативного та оперативного лікування травм і посттравматичних попередження ускладнень. Методи оперативного лікування отримують все більший розвиток у зв'язку з широким впровадженням в практику травматології різноманітних імплантантів для остеосинтезу. У більшості країн, у тому числі в нашій, травматологічну допомогу надають спеціалізовані лікарі, травматологи-ортопеди. У нашому місті для надання амбулаторної травматологічної допомоги створені травматологічні пункти і кабінети полікліні. Стаціонарне лікування проводиться у травматологічному відділенні Куп'янської міської лікарні. Наше відділення також займається лікуванням ліченням Прежде всего, это це... Артрозы коленных, тазобедренных суставов, это э, остеохондрозы, это заболевания позвоночника. Это очень довольно серьезные заболевания, те, которые требуют очень внимательного отношения к ним и длительности лечения. Люди, которые это плохо понимают и думают, что все это пройдет за 1-2 дня или с помощью каких-то таблеток и уколов нескольких, и, там, за несколько дней, это неверно. Я вам скажу, что предосторожность прежде всего нужно предпринимать, когда появляется боль. Не та боль, которая, когда приносит больного на носилках или он приходит на костылях, а та боль, которая возникает изначально в первые 2-3 дня. Тогда и лечение адекватно будет соответствовать периоду его и медикаментам, и по стоимости соответственно. Что мне хочется сказать о заболеваниях суставов? Это тяжелейшее заболевание с повреждением хряща, коленного ретозобедренного сустава. Когда хрящ истончается, желтеет, появляются трещины, практически кость трется об кость, возникает сильный болевой синдром. Не надо заниматься самолечением. На базе нашего отделения мы проводим лечение в виде всяких лечебных блокад, физиотерапевтических процедур, вплоть до того, что мануальная терапия. вот, постельный режим, вот, и, ну и другие методы лечения, которые помогают больным. Найбільші показники травмування дітей під час навчально-виховного процесу в Первомайському, Красноградському і Сахновщівському районах. В позаурочний час в Первомайському, Печеніському районах. Містах Первомайському та Куп'янську, приблизно з 500 нещасних випадків, що сталися під час навчально виховного процесу у 2011 році, 142 сталося під час навчальних занять, 2 – на уроках трудового навчання, 7 – у літніх таборах, 65 – під час спортивних занять, 24 – під час екскурсій, 250 під час інших видів діяльності. статистическим данным у нас ежегодно проходит через наши стационары около 800-900 больных. Лечим мы их разносторонне. Если есть переломы сегмента, имеем право лечить их постоянным скелетным вытяжением, оперируем методом аппаратной травматологии, открытыми методами оперативного вмешательства, закрытой репозиции с наложением гипсовой и мобилизации и другие методы лечения. Исходы таких лечений у нас очень, я бы сказал, хорошие на уровне города Харькова и даже украинской статистики, которая подсказывает нам, как лечиться и какой процент выздоровления. Мы имеем некоторые успешные виды вновь. Применяемых операции в виде блокирующего стержня это новинка для нас, которая пришла до нас из областной больницы. Метод дорастующий и не каждому доступен. Но метод очень надежный, потому что человек практически с незначительным разрезом по величине вводится стержень тот или иной сегмент, чаще всего это бедренная кость и кости голени, и человек может даже через месяц, максимум через два, выходить на работу без дополнительного опоры, то есть без трости или без костылей. Такие люди после операции у нас ходят уже на вторые-третьи сутки с костылями, и даже mm -hmm. через 10 дней переходят на трость. Но я повторяю, что метод дорогостоящий. Травматологія лідирує за кількістю звернень пацієнтів. Окрім надання невідкладної допомоги при травмах, здійснюється діагностика і лікування всіх видів захворювань опорно-рухового апарату суглоби, диспластичні і дистрофічні процеси, артрити, деформуючий рартроз, захворювання хребта, плоскостопість. При перших же тривожних симптомах біль у хребті, суглобала, головна біль необхідно звернутися за консультацією до фахівця. Рання діагностика захворювання допоможе уникнути серйозних наслідків. Постоянного скелетне витяження прибір ломах бідра, і в такому віці бани пропонуємо даний від лікування. то і ми смотрим. Именно как состояние э, отломочки. В данном случае состояние отломков идеальное. Женщина у нас находится где-то в течение месяца, да? Да уже скоро два месяца. Уже скоро два месяца практически идет уже дело к да. Вчера поступила, вчера шла упала женщина. Женщина 74 года. Тоже возраст такой, э, который чревато воспалением, застроенным воспалением легких. Под вот, застойное явление малого таза, это и это и стул, и все прочее. Ну, а тоже ее научили, да, вам сказали, подниматься, надувать шарики. Вот, и профилактика тромбомболии. Профилактика тромбомболии, потому что э, люди, которые ломают вот такие крупные сегменты и возрастного характера, идет сгущение крови. Поэтому мы стараемся им давать специальные препараты, вот которые разжижают кровь, и предупреждать возникновение этого грозного осложнения. Ну а так мы ее научим, все, времени на ножки, да. Ну, по времени длительно, конечно. Где-то будет лежать у нас где-то 2,5 месяца. А общие сроки выздоровления где-то 7, 8, 10 месяцев, когда вы будете нормально ходить. Запрос с серьезным заболеванием позвоночника. Лечилась она с Великом Руке, да? Лечилась в Великом Руке где-то в течение 10 дней или в принципе, улучшение не наступило. Лечила ее не взял. Пришла сюда, она что болит и хромает, и перекосила женщину. Вот, Пришло принимать те методы, которые нам преподают в Харькове. То есть это и лечебная блокада, эпидуральная блокада, это и внутривенное вливание специальных растворов. Вот. Ну, сейчас Танюшка немножко жила, да? Пожила. Mm -hmm. женщина с политравмой, mm -hmm. сама была в России, упала с высоты. Э, случился у нее тяжелейшая спинальная травма, перелома моего второго шейного позвонка с повреждением, частичным повреждением корешка нерва. Оперирована, лечилась и была оперирована в городе Белгороде. В течение одного месяца находилась на нас А дальше была переведена на лечение по месту жительства. Сама она села на Васильево. Вот, а там она как бы подрабатывает. Вот. Тяжелая травма, вот. ну, она активная вообще она мне нравится. Вот. Там было и повреждение не только спинальная травма, но и перелом ключицы, перелом ребер, и обширные рваные раны ягодицы, голени, повреждение сущно-связочного аппарата коленного сустава. Тобто, .е. усі сіль'язна травма. І що пристають їй реабілітуватися довго року? Ну нічого, вона така, ну... Сподіваємось, після переглянутого відео і засвоєної інформації, ви будете обережніше та уважніше. Тому що найціннішим, що є у людини, це звичайно, здоров'я. Бережіть себе і будьте здорові! Максим Добровін, Володимир Нікуляк, Куп'янське телебачення.